Иисус Господь. Это будет наша первая проповедь на этом помещении. Знаете, я уверен, что пока вы будете слышать эту проповедь, Бог будет работать. Так что, дорогие братья и сестры, готовьтесь на получать от Господа те благословения, которые вы раньше до сих пор не получали. Бог будет говорить нам, и Он будет учить нас, и будет поднимать нас выше и выше. Я проповедую сегодня на теме, насколько законно делать добро. Это вопрос вопросительного знака. Насколько законно делать добро? Насколько законно делать добро? Откройте, пожалуйста, вместе со мной Евангелие от Марка, 3 глава, с 1 по 6 стихи. Евангелие от Марка, 3 глава, с 1 по 6 стихи. «И пришел опять в синагогу, там был человек, имевший иссохшую руку, и наблюдали за ним, не исцелит ли его в субботу, чтобы обвинить его. Он же говорит человеку, имевшую иссохшую руку, стань на середину, а им говорит, должна ли в субботу делать добро или зло делать, душу спасти или погубить. Но они молчали. И возрев на них с гневом, скорбя об ожесточении сердец их, говорит тому человеку, протяни руку твою. Он протянул, и стала рука его здорова, как другая. Насколько законно делать добро? Братья и сестры, очень многие из вас, сидящие в зале, могли бы Божьим людям помочь, чем вы сейчас помогаете. Очень многие люди сидят в зале, которые могли бы менять жизнь людей, но вы не меняете их. Многие люди, которые сидят здесь, но другие судьбы какие-то людей зависят от вас. Но они не получают то, что им нужно, хотя вы можете им дать. В принципе, если вы христиане, и вы возрождены Богом, то каждый из нас призван менять жизни и судьбы людей. С кем бы мы ни встречались. То каждого, кого Бог приводит на наш путь, Божье желание, чтобы мы меняли их жизнь к лучшему. Но многие этого не делают. Вы знаете, по какой причине? Правое ухо открывается. Именем Иисуса я повелеваю этому уху, прямо сейчас откройся. Вы знаете, почему мы это не делаем, то, что мы могли бы делать? По той же самой причине, которой дьявол хотел помешать Иисусу здесь, на этом месте. Женские болезни, Господь исцеляет вас в зале. Давайте посмотрим 1-2 стихи. «И пришел Иисус опять в синагогу, и там был человек, имевший иссохшую руку». 2 стих. «И наблюдали за ним, не исцелит ли его в субботу, чтобы обвинить его». Здесь, с одной стороны, мы видим человека, у кого нужда. С другой стороны, мы видим Иисуса, который пришел как ответ от Бога. У Иисуса есть ответ на все проблемы, которые, какие только есть на этой земле. У Иисуса есть ответ для каждого человека. Мы видим нужду.
isok shuruku sheloveka. Prišel Isus. No među Isusom u kavo atvet i človekom u kavo nužda što ta stajala među nimi. Vi znate kako ono nazivается? Общественное мнение. Общественное мнение. Я думаю, Бог мне показывает правую руку, у кого такое впечатление, что обжег, горячая вода излилась вам на руку или что-то подобное. Такое впечатление, что у вас что-то обжег рука. Принимайте ваше исцеление во имя Иисуса. Иисус пришел, у него есть ответ для этого человека. Но между ними стояло общественное мнение. Второй стих говорит, и наблюдали за ним. Не исцелит ли его в субботу, чтобы обвинить его? Это есть причина, почему многие из нас не делаем то, к чему Бог предназначил нас. Честно, давайте посмотрим. Мы знаем, что Иисус может менять жизнь людей, с кем мы сталкиваемся каждый день. Искренне говорим, что мы с вами знаем, что Иисус может помочь каждому человеку, с кем мы сталкиваемся на работе, дома, в подъезде, в транспорте. Но мы проходим мимо них. Мы замечаем их, но убеждаем себя не обращать внимания. Вы знаете почему? Вдруг ему не понравится. Что он скажет? Или это же транспорт, трамвай. Если бы мы были вдвоем, я бы сказал. Или Бог сделай так, чтобы все вышли из метро, только чтобы этот человек остался и я. Тогда я скажу что-то. Люди с таким менталитетом, люди, которые ждут, что скажет общество или окружающие, не смогут быть использованы Богом. К сожалению. Но я думал, что мы все хотим быть использованы Богом. Кто хочет, чтобы Бог его использовал? Это правда? Вы желаете, чтобы Бог использовал вас? Тогда вам придется преодолеть своей собственной жизни вот ту преграду, которую пришлось Иисусу преодолеть в этом месте. Но многие из нас, многие жизни могли бы спастись, если бы мы были только где-то смелее. Если бы мы с вами были только где-то смелее. Женская болезнь, Бог исцеляет в этом ряду. Женские болезни. Если бы мы были только больше уделили бы внимание на то, что скажет Бог о нашем поступке, мы бы спасли много жизней. Но подумай о своей христианской жизни. Есть люди, которые уже умерли и пошли в ад по твоей вине или по моей вине. Есть люди, которые уже пошли в ад только потому, что мы не делали то, что мы должны были делать. Но новый год, новое помещение. Бог хочет, чтобы мы исправили все то, что было. И чтобы с этого момента мы начали делать все правильно так, чтобы когда мы предстанем перед Богом, мы скажем: Господь, то, что от меня, с моей стороны зависело, я сделал. Но это нормальные события, это нормальные вещи. Общественное мнение всегда пытается связать каждого, чтобы, с одной стороны, ты не выпустил Божий потенциал, который в тебе. С другой стороны, чтобы кто-то не получил благословение, которые им вот так нужны, которые вот так нуждаются. Общественное мнение не должно мешать тебе творить добро. Насколько законно делать добро? Если это перед Богом, это законно,
я должен это делать. Насколько это законно делать добро? Если общество говорит, что что ты делаешь, ты фанатик. Я это буду делать, потому что перед Богом делать добро всегда законно. Насколько это законно делать добро? Когда мир будет смеяться надо мной и говорит, что куда ты попал в секту? Если это делать добро, это перед Богом приятно. Даже если они будут смеяться, я буду делать добро. Это законно для меня делать добро. Насколько законно свидетельство на рынке? Если это законно перед Богом, это добро, я буду свидетельствовать на рынке. Насколько законно мне продавцам, продавцу свидетельствовать покупателям в магазине, где я работаю или на работе. Если это добро ты делаешь, если это для Господа нормально и законно делать добро, для меня это законно делать добро. Даже как моим покупателям. Насколько это законно в трамвае или в метро сказать, что Иисус может исцелить тебя от хромого. Я помолюсь за тебя. Или если ты не можешь, приди к нам в церковь. Насколько это законно сказать соседу, с кем я сижу, незнакомому, в метро, в трамвае, в транспорте, что есть живой Бог. Вы знаешь, вы вообще ходите в церковь. Если даже он скажет, что я такой, ты не такой, ты туда не попал, тебе купили. Если это законно перед Богом, свидетельствовать Ему и благовествовать Ему, для меня значит законно делать добро. Проповедь. Насколько законно делать добро. Но многие из нас, мы не думаем о законности этого дела, как с точки зрения Бога. Мы думаем, что скажет кто-то. Что есть основа нашей законности? Что есть предпосылки нам сказать, законно ли это или нет? То, что думают люди, или то, что думает Бог? Ответьте. Или не слышно? То, что думают люди, или то, что думает Бог? То, что думает Бог, это для нас и есть законность. Если Бог думает, что это законно, если Бог считает, что это добро, то где бы это ни было, в каком обстоятельстве, кто-то должен от меня получить благословение это. Кто-то должен получить и принять от меня это благословение. Кто-то должен слушать мое свидетельство. Кто-то должен слушать мое приглашение. Кто-то должен... За этого человека я должен помолиться, значит. Я должен изгнать бесов с этого человека, значит. Чтобы не думали общество. Чтобы не думало общество. Чтобы не думали люди. Если это законно перед Богом, это законно перед мной. От Марка, 8 глава. Откройте, пожалуйста, 8 главу. От Марка. От Марка 8, 38. Ибо то постыдится меня и моих слов в роде этом прелюбодейном и грешном, того постыдится и Сын Человеческий, когда придет в славе Отца Своего со святыми ангелами. Ибо то постыдится меня и моих слов в роде этом прелюбодейном и грешном, того постыдится Сын Человеческий на небе. Братья и сестры, когда мы учитываем общественное мнение, чтобы делать добро, когда общественное мнение или мнение кого-то становится условием для нас, или пропиской для нас, чтобы творить волю Божию, это значит, мы стесняемся, мы постыдились Господа нашего. И какой результат, какие последствия, если человек постыдился Господа? Он говорит, во-первых, это не стоит. Постыдиться, если мы заняли позицию общественного мнения,
И он говорит, ну, я лучше промолчу. Или лучше, ну, не знаю. Это значит, мы принимаем позицию, мы занимаем позицию общественного мнения в это время. Если мы занимаем позицию общественного мнения, это значит, мы занимаем позицию мира сего. Иисус говорит, это настолько глупо, это не стоит. Слушай, не стоит. Почему? Потому что этот век, этот мир, не важно, насколько прекрасным он выглядит, не важно, насколько привлекательным он выглядит, не имеет значения, насколько роскошно это общество выглядит. Невозможно, не имеет значения, насколько многообещающим кажется нам вот этот мир именно в данный момент. Все равно, пока это здесь, на планете Земля, Иисус говорит, что это есть род прелюбодейный и грешный. Это не стоит занять позицию мира ни в каком вопросе. Не стоит. Абсолютно не стоит того. Постыдиться. Вы знаете, кого? Не. Кому или кого, да? Постыдиться меня. Мире, этом. В каком мире? Это то же самое, что вам поставили перед альтернативом, перед выбором. И вы выбираете мир, часть мира. Этим стихом Иисус говорит, слушай, ну так глупо. Постыдиться мне. Сын человеческий. Постыдиться мне. Вторая личность Божества. Через который ничего из существующего не начало существовать. Как только через меня. Постыдиться мне, который сотворил весь мир вообще. Постыдиться мне, Создатель и автор жизни, ради того, чтобы угодить этот мир, который я сам создал. Причем мир, от которого я сам уже отказался почти, то есть я уже, мир, который идет в ад, мир грешный, мир прелюбодейный, мир вон иначе. Я не знаю, насколько. Это мир, который смердит. Это мир, это то, что Иисус хотел говорить. И говорит, что тебе стыдно сказать, что идите в церковь, или сказать, что вот я верующий, или хорошо. Это твое решение. Поэтому я люблю Бога. Бог никого ни в чем не навязывает. Ты сам делай свой выбор. Алло, но если есть что-нибудь в этом мире, за что тебе придется и нужно постоять, это за то, что я христианин. Этот мир не мой дом. У меня родина. И я здесь только лишь, чтобы творить волю Отца. Не волю мира, чтобы угодить Ему, не миру, не соседям, не обществу или общественному мнению, но угодить Ему. Мои действия, мои поступки направлены на то, чтобы угодить Ему. А что Он делает? Кто Он? Он есть автор добра. Поэтому Иисус иначе говорит нам, что нам никогда не надо стесняться делать добро. Если это добро, это оправдано. Если это добро, если это во славу Господа, это оправдано. Пускай мир тебя не понимает, пускай мир смеется над тобой, но если это для Господа, во славу Господа, успокойся. Пускай мир говорит, что он скажет, пускай они делают свое. Но если это добро, если это Божье дело, посмотрим, кто прав потом. Подожди, время покажет. Но, как верующим, как люди, которые имеют надежду на будущего, Бог говорит, не стоит занять место мира сего. Не стоит занять позицию род этого, который прелюбодейный
и грешны. Но, не стоит. Если нужно свидетельство в метро, на весь вагон кричи, что ты христианин, и что Бог спасает, исцеляет и освобождает. Если нужно в автобусе свидетельствовать, на весь вагон кричи и скажи, есть Бог, который спас меня грешника и омыл меня своей кровью. И я предлагаю вам этого спасающего Спасителя. Если нужно возлагать руки на людей на улице, очередь устроить. Нужно это сделать, потому что это есть дело для добро, которое угождает Богу. Но постесняться Евангелия, да это не будет нашей с вами участь. Now, я должен вам сказать, каждому придется пройти это испытание. Каждому. И даже Иисусу пришлось. Каждому. Потому что это потом решает в дальнейшем, до какого уровня, до какого масштаба Бог тебя будет использовать. Потому что как только что ты удержался в чем-то, побоялся общественного мнения, это значит дар Божий, который мог бы проявляться через тебя. Помазание, которое Бог мог бы высвободить, оно осталось. Ты не употребляем Богом, а кто-то не благословлен Богом. Двойная потеря. Для тебя и для того человека. Это не стоит. Лучше занять место неба. Небо – это прекрасное место. Земля, здесь на земле, сколько мы будем жить? 150 лет. А в таком возрасте, даже если ты доживешь, никто тебя уже не хочет видеть. Ты миллиардер. 100 лет максимум. Будь разумнее. Есть лучшее место, небо, которое делает добро. Позиция Бога, за которую мы должны постоять. А там жизнь не на 100 лет, не на 200, не на 1000 лет. Потом посмотрим. А там уже некуда скрыться уже. Тут можно еще куда-то скрыться. Хорошо, тебя обидели в машине, или тебя обидели в транспорте, тебя обидели на улице. Ты придешь в церковь, тебе хорошо в церкви. А там вообще некуда уже скрываться. Если ты уже все не попал, все, возможно, ты справишься уже не будет. Жизнь дана нам всем один раз. И надо ее так прожить, как вот Маяковский, или как кто сказал? Островский сказал, надо ее так прожить, чтобы не была мучительна bona за бесценно прожитую, пустую прожитую жизнь. Дай Бог, чтобы нам всем не была мучительна bona, чтобы не постояли, когда нужно было стоять. Чтобы не кричали, когда нужно было кричать. Чтобы не спасли кого-то, когда можно было спасти. Чтобы не свидетельствовали, когда можно было свидетельствовать. Чтобы не проповедовали, когда можно было проповедовать. Чтобы не возлагали руки, когда можно было возлагать руки. Чтобы не изгоняли бесов с кого-то, когда можно было это сделать. Не дай Бог. Каждый раз. У тебя только одна жизнь. И, братья, послушайте меня. Многие шансы, многие возможности в этой жизни не предоставляются второй раз. Мы даже это не замечаем. Но многие возможности не предоставляются второй раз. У тебя не столько много времени, как ты думал. Настолько законно делать добро. Насколько законно делать добро. Насколько законно свидетельствовать. Насколько законно бежать и стать фанатиком во славу Божию. Насколько законно сказать, что я представитель неба, представитель Царства Божьего, мы уничтожаем ад, мы уничтожаем зло, мы уничтожаем всякую тьму и дело века сего. Насколько законно постоять и кричать на весь голос, что мы есть восстановители развалины древние.
что это мы восстанавливаем мосты. Тебе жизнь дана один раз. Если не постоять за это единственную жизнь, за Бога, на месте Бога, пропасть тоже один раз. Пропадешь и все. Никто уже не вспомнит, что ты был. Но можно себе построить памятник на небе. Делая добро во славу Бога. Дьявол хотел мешать даже Иисусу. Вы даже не представляете, насколько бесы стараются, чтобы закрыть вам глаза, уста. Вы даже не представляете, сколько бесов восстают, когда ты хочешь кому-то рассказать о Боге. Ты даже не представляешь, насколько сам сатана беснуется, когда ты хочешь кого-то молиться. Только чтобы ты это не сделал, только чтобы ты разочаровался. Если дьявол постарался даже Иисусу закрыть рот, но это наша воля, это наше решение. Мы можем прорваться через его старание. Только нужно принять это решение. Нет, я буду делать добро. Если это во славу Господа, я это делаю. Иисус, и даже его угрожала смерть. Но Иисус, он знал, кто он такой. Ему постыдиться, еще идти. Не стоит. Грешным и прелюбодейным. Вот что угодно делайте со мной. Вот что угодно. Нам надо занять место Иисуса. Быть похожим на Спасителя. Но почему это важно? Евангелие от Марка, вернитесь туда обратно. 3 главу. 2, 3, 4 стихи. И наблюдали за ним. Не исцелит ли его в субботу, чтобы обвинить его? Ты думаешь, что кто-то, нет кого-то, кто наблюдает, чтобы тебя обвинить? Когда ты начнешь говорить за Бога, может быть, остальные принимают хорошо. Да, давайте, куда это ваше приглашение, где ваша церковь? А кто-то найдется один, обязательно какой-то посланец дьявола, который говорит, это что? Вы это, за этим, что-то такое. Начнут говорить, чтобы обвинить его. Это норма. Не жди, пока все выйдут с автобуса или с этого, с метро. Не жди, пока не будет обвинителя. Нет? Они были там. Они стояли, именно на их глаза, приникнуть на их зло им надо это сделать. Им на зло. Хорошо, вы здесь меня обвинить? Хорошо, ну на получите, значит. Я тем более сделаю это еще. Тем более больше закрешу. Тем более еще за больше люди буду молиться. Тем более еще будет свидетельствовать посильнее. Не жди, пока они уйдут. Сделай это в их присутствии. Сделай это в их присутствии. Общественное мнение не должно остановить нас от того, чтобы творить добро. Он же говорит человеку, им надо зло делать. Когда он заметил, что они, вот сейчас они хотят его обвинить, он говорит, хорошо, а ты, человек, если у тебя нужда есть, подойди сюда все равно. И говорит человеку, имевшую иссохшую руку, стань на середину. А им говорит, должно ли в субботу добро делать или зло делать? Душу спасти или погубить? Но они молчали. Это вопрос, который Бог задает себе и вам, когда всякий раз вы это думаете, что никого там нет. Вы это думаете, что ваше место никто не понимает. Транспорт, дома, на работу и так далее. И Бог видит, что вы могли бы кому-то сказать, и вы замолчали. И Бог говорит, насколько законно делать добро или зло. Только когда мы делаем добро, находится кто-то, кто говорит, что это неприлично, вот это субботу, вот это не вовремя, вот это транспорт, вот это, значит, работа, вот это. А если покурить, всем можно на работе. Если ругаться и так далее, всем можно в транспорте. Но говорить
слова, правильно? Поэтому Иисус задает этот вопрос. Насколько закона для добро или зло? Он знает, что зло делается везде. Не надо закон. И в субботу тоже. Все делает добро. Дьявол гуляет. Кто есть автор зла? Дьявол. Насколько закона для зло, добро или зло, спрашивает Иисус. Иисус знает, что Бог стоит за добро. Мир для них всегда законно для зло. Везде, на каждом шагу никто не спрашивает. А люди же не знают. Зло творится повсюду, не надо разрешения. Кто стоит за зло? Дьявол. И если он может повсюду, не спрашивая разрешения, творить свои дела, давать болезнь всем без разрешения, то насколько тогда еще более законно для добро принести людям здоровье без разрешения от. Если дьявол разрушает семьи без разрешения, насколько тогда законно нам принести Евангелие в каждую семью? Если дьявол производит разводы, прелюбодеяния на каждом шагу, насколько тогда законно нам сказать, что нет, есть Бог, который приносит чистоту и святость в себе. Если дьявол, приносит без прямо в жизни людей и, разные проблемы, тогда проповедовать и заявить, что нет, Иисус пришел, чтобы разрушить для дьявола. Он говорит, насколько законно делать добро или зло? Насколько законно давать жизнь или погубить? Что он там говорит? Давать жизнь или погубить? Спасти душу или погубить? Насколько законно спасти жизнь или погубить? Погибает дьявол, собирает людей сколько хочешь каждый день. Но когда мы хотим творить, давать жизнь кому-то, тогда все возмущаются. Не. Насколько законно, если это добро. Потому что за жизнь стоит Бог. Никто не задает вопрос, когда кто-то умирает. Насколько законно дьяволу собирает этот человек. Человек уже здесь соглашается. Тем более, насколько законно спасать душу. Законно. Поэтому на зло им Иисус позвал этого человека и говорит, стань в середине. Стань сюда. Стань сюда. Стань сюда. Я принес тебе жизнь. Стань сюда. Ты получишь добро. Я не боюсь общественного мнения. Если ты не боишься, ты получишь. Иисус победил общественное мнение и весь освободил освобождение людям. Ты должен быть как Иисус. Почему? Я вам скажу. Считайте 5 стих дальше. И возрев на них с гневом, скорбя об ожесточении сердец их. Потому что говорит тому человеку, протяни руку твою, он протянул, и стала рука его здорова, как рука, а мы как другая. Но посмотрите, что Иисус, почему нам нельзя молчать перед общественным мнением? Почему нам нельзя молчать в транспорте? Почему нам нельзя молчать в домах? Почему нам нельзя молчать при соседях? Почему нам нельзя молчать повсюду? Потому что, посмотрите на реакцию Иисуса, 5 стих. И возрел на них с гневом, клавишник, еврей, вы слышите? С гневом, скорбя об ожесточении сердец их. Что Иисус видел в этом, когда его отец обвинит в том, что он не то делает? Что видит Иисус? Иисус видит в этом жестокое сердце. Что видит Иисус, когда мы с вами проходим мимо людей, транспорта, везде на улице, и не рассказываем, что мы спасены, и есть жизнь вечную? Он гневается на то, насколько жестокосердие их. Как это? Вам все равно. Прибеги сюда кто-нибудь. Бегом. Скутка, неважно. Один человек.
Ishok shuruku. Давай, имитируй ishok shuruku. Вот, ishok shuruku. Вы, фарисеи, вам все равно, что человеку плохо. Вам все равно, что человек не может использовать руку, чтобы обнять жену. Вам все равно, что он мучится, он не может поднять своего ребенка на руку. Вам все равно от того, что он страдал всю жизнь. Вам все равно от того, что он не может взять руки, тарелки и кушать. Вам все равно от того, что ему он мучился всю жизнь. И вы еще говорите, законно ли это? Поэтому Иисус говорит здесь, гневался, воззвал на них гневом, скорбит Иисус об ожесточении сердца их. То же самое, когда мы, как верующие, видим кто-то, кто еще не спасен, и мы проходим мимо, Иисус нас говорит, это жестокое сердце. Вам все равно, что вы спасены. И эти все люди идут в ад, толпом. Вам все равно, что каждую секунду 70 человек умирает без Иисуса. Каждую секунду, пока я начинаю проповедовать здесь, сотни людей уже умерли без Иисуса. И уже пошли в ад. Тебе все равно, вы верующие, я спас вас. Я дал свою жизнь за вас. Меня распяли ногою за вас, за этих все людей. Я заплатил за них. Вам все равно, что они не спасены. Гневаясь на жестокосердие их. Иисус это называет жестокосердие. Что такое жестокосердие их? Их нежелание творить добро. Они сами это не делают, и другим еще мешают. Но даже мы говорим, хорошо, я никому не мешаю, но если мы это не делаем, это жестокосердие. Мы видим человека больного. Мы даже, если бы я был пастором, если бы я был Иисус. Нет! Ты знаешь ответ. Бог есть ответ на все вопросы. Бог есть ответ на все болезни. Бог есть ответ на все поступки, но на все проблемы человеческие. Ты знаешь это. Ты проходишь мимо, как будто это не видишь. О, Иисус смотрит на них, написано. Воззрит Иисус, смотрит. Говорит с гневом, скорбя. Два ощущения одновременно у Иисуса. Гнев и скорбь. Это очень редкое сочетание чувств. Чтобы одновременно гнев и другое временно скорбь. Иисус умер. Воскрес из мертвых. Чтобы те дела, которые он делал, чтобы мы могли делать. И как всякий раз, когда мы могли бы свидетельствовать, мы молчим, у него эти два чувства. Гнев и скорбь. Всякий раз, когда можно за кого-то молиться, и мы не молимся, Иисус смотрит, воззрит на нас, и у него два чувства это появляются. Гнев и скорбь. И удивляется он от жестокосердия. Тебя-то я спас, говорит Иисус. Тебя-то я нашел. Почему ты не можешь рассказать об этом этому человеку? Тебя-то кто-то рассказал. Почему ты кому-то другому не расскажешь? За тебя-то кто-то молился. Почему ты не можешь молиться за другого? О, Боже мой! Гнев и скорбь. О чем? Ожесточение их сердец. Человек нуждается. Иисус не может себе представить, что можно пройти мимо нуждающегося человека. Чтобы не дать какой-то прозрение, чтобы не дать какой-то свет, чтобы не дать какую-то надежду, чтобы не сказать какое-то ободряющееся слово, чтобы не протянуть руку помощи, чтобы не пригласить, не сказать ничего, чтобы сердце вообще не тронулось, чтобы сердце вообще не почувствовало, чтобы милосердие не, чтобы кровью не лилась душа. Он не может себе представить, насколько жестоко существует, насколько жестоко становится сердца людей. Братья и сестры, слушайте меня сюда. Это у мира естественное жестокосердие. Но всякий раз, когда верующий проходит мимо возможности творить добро и не делает этого первый раз, второй раз,
третий раз, тем чаще он проходит мимо возможности творить добро, и этого не делает, тем жестче, жестче становится его сердце. Один раз жестко стало сердце, потому что милосердия уже нет. Другой раз, шествие становится сердце, говорят. То есть второй раз еще шествие. В третий раз шествие. В четвертый раз шествие. Жестче становится сердце. Чувство. То есть потому что это как, то есть ты уже привыкаешь к этому. Нормальная вещь, какая разница, что я не рассказывал. Слушайте, именно из-за этого, послушайте меня внимательно сейчас. Я хочу помочь всем. И я верю, что это Бог мне ложит на сердце. Бог положил мне на сердце такой прекрасной идеи. И со следующего воскресенья не будет служения у всей душевной церкви. Мы будем 10 часов здесь и 2 часа. Будет 2 служения, потому что это годовщина будет. И мы будем делать 4 миллиона газет нашей церкви. Газета мы будем назовем «Слово веры». И будем раздавать по 10 штук каждому, или по 20 штук каждому. Это только 4 страницы газеты, как мы делали раньше. Но на этот раз это не будет статьи. На этот раз будет фотографии каждого человека, кто уже свидетельствовал. Уже были, уже есть. То есть уже первая партия будет готова. И каждый из вас может вместить свое свидетельство в этой газете. То есть каждый месяц я хочу делать 250 тысяч газет. Со свидетельствами только. Вот, меня зовут Алена Николаевна, я живу в Харьковском массиве, допустим. Я пришел в церковь, я была бесплодная, но теперь меня молились, я родила сына. Вот моя фотография, вот мой сына, или вот свидетельство врачей, я больше не бесплодная. Или я пришел в церковь, у меня был рак, теперь за меня помолились, то, что Бог сделал для меня, Он сделает для вас. Цветной. Газета. Только свидетельство и адреса всей церкви. И мы будем по каждый месяц 250 тысяч я хочу делать. И покрывать весь город это. Пока это по вере, я это говорю, потому что нету денег на этого проекта. Но я буду это говорить в четверг. И я хочу, чтобы все были в четверг вечером, особенно. Будет 3 служения в четверг. 10, 2 и 18. 18 я буду проповедовать. Очень важно, чтобы вы были там. У меня будет обращение в церкви. Мне нужно будет, чтобы кто-то мне помог, чтобы будет платить, спонсировать эту программу каждый месяц. Это будет стоить $6,000 каждый месяц, только чтобы это делать. Представляете себе 250 тысяч газет. Не дома держат, а на улице, везде на работе, мы покроем Киев Евангелием. Покроем Киев Евангелием. Покроем Киев Евангелием. Это еще не единственное. Еще у меня целые проекты, которые Бог мне дал для пробуждения. Я молился на этой неделе. И я уверен, что Бог мне дал то, что надо для пробуждения нашего города. Даже если кто-то сказал, что не будет пробуждения, пускай у него не будет, но мы увидим пробуждение. Я знал, что делать теперь, чтобы быть пробуждение. Бог мне дал уверенность, что это будет. И в этом году, вот пророчество этой сестры, которую я остановил, вот она сбудется. Бог спасет Киев, Украина. Не обижайся, что я тебя остановил, просто это было не место. Ты потом мне дашь это пророчество. Действительно, Бог спасет. Бог спасет. И я знал, что делать, как пастор. Видите, Библия говорит, что Бог ничего не делает, если Он сначала не откроет своим пророкам. Если вы думаете, что Бог говорит пастору, то, поверьте это слово. Поверьте это слово. Этому слову. Он говорит жестокосердие, когда мы проходим мимо возможности делать добра, и мы это не делаем. Подними свою одну руку к Богу и скажи: Господь, я больше не хочу пройти мимо
Никогда возможность творить добро. Я не хочу пройти мимо. Скажи Богу сам сейчас, без меня. Аминь. Спасибо, брат. Господь, я верю, что Ты слышал эту молитву. Используй всех нас. Я прошу Тебя во имя Иисуса, Господь. Как оружие размножения Твоих чудес. Как оружие, как каждого из нас. Как средство. Как сосуды. Славы в Твоей руке. Чтобы через каждого из нас распространяла Твоя слава по Украине, по Киеву. Во имя Иисуса. Я заканчиваю. 1 Петра 2:9. Почему Бог требует, чтобы мы не прошли мимо возможности для добра? Братья и сестры, слушайте меня. Пока вы открываете, слушайте меня внимательно. У дьявола есть его агенты. У дьявола есть его дети, которые не стесняются для злой. Братья, кто из вас смотрит, есть такая программа «Следствие» или какой-то каждый вечер «Марганот» или как это? Ситуация, следствие и такие происходят. Каждый день. Вы заметили, что каждый день какое-то преступление? Не то, что какое-то море их. У дьявола есть свои агенты, его агенты. У дьявола есть люди свои, которые на постоянном основе творят зло на добро, постоянно, как положено. Иисус в это время спрашивает, насколько закон назначен для добро тогда? Слушай, мы его люди, мы его народ, мы его агенты. Если агенты дьявола верны, мы должны быть верны своему начальнику, военачальнику и спасителю. Если мы не будем творить, зло будет размножаться, а мы станем вот гусушка маленькие. Они и соберут наши семьи. Нет, это мы должны завоевать мир. Мы должны идти туда, собирать людей оттуда, сюда. Отвоевать их от сатаны сюда. Добро должны перемагать зло. Бог полагается на нас. Бог сам это не сделает. Он уже пришел на землю и показал нам, как это делать. Вся жизнь Иисуса и весь Евангелие только как пример для нас. Иисус все это здесь творил, чтобы тебе показать пример того, что ты должен делать. Иисус не стеснялся перед общественным мнением. Это пример, насколько мы не должны стесняться перед общественным мнением. Иисус сделал добро. Каким образом? Не только проповедью. Он делал добро проповедуя. Это один способ. Он делал добро свидетельствуя. Это другой способ. Он делал добро через исцеление людей. Это третий способ. Он делал добро через освобождение. Он делал добро через молитву. Он делал добро через всякие способы. Это как пример, чтобы мы могли таким же образом распространять добро. 1 Петра 2:9. Но вы, род избранный, Боже мой. Но вы, род избранный. Слушай, положи руку на сердце и говори, я род избранный. Ты не простой человек. О, Боже. Для Украины Бог избрал тебя и меня. Для Киева Бог нашего человека, Он избрал тебя и меня. Посмотрите, написано. Но вы, ты не простой. Но вы, род избранный. У Бога было в Киеве 4 миллиона, но Он тебя избрал. И ты еще будешь стесняться. Ему Макарьяву, Сокобу, Басала, Бабая. Он избрал тебя, чтобы ты творил добро. А потом ты сложишь руку. Почему тогда Он тебя избрал? Ты хочешь, чтобы Бог начал жалеть? Не дай Бог.
Слушай, верь в это. Это есть Слово Божье. Прими это Слово. Поставь там твое имя. Но вы, род избранный. Я особенный человек. Бог меня избрал. Я был никем, никто. Я только работаю и жил для себя и для своей семьи. Но Бог пришел в мою жизнь. Он доверился мне. Я не ожидал такого. Но почему-то Он меня избрал. Я не лучше всех. Но Он меня избрал. Бог, я тебе докажу, я тебя не подведу. Ты не ошибся, Господь. Да, я знаю, ты не веришь самому себе. Да, некоторые из вас даже не верите самому себе. Но Он-то тебя избрал. Он-то верит тебе. И ты не просто так. Род избранный. Слушай, ты важный. Ты важный очень. Ты очень важный. Ты особенный. Но вы, род избранный. Царственное священство. Народ святой. Люди взяты в удел. Ты говоришь, народ святой, а я не святой. Бог это знает. Не огорчайся, потому что ты не святой. Не разочаруйся, потому что ты не святой. Бог тебя все равно зовет святой. Не смущайся, что у тебя еще есть ошибки. У тебя еще есть грехи. Конечно, Бог-то это знает лучше, чем ты. Серьезно. Но все равно, тем не менее, Он же тебя не бросил. Он тебя не оставил. Он все равно полагается, и Он хочет, чтобы ты двигался. Делай то, что Он говорит. Хорошо, ты во всем недостойный. Ты даже еще не верен, чтобы жить нормально. Но зато Он говорит, ну, хотя бы в одном будешь верным. Твори добро. Для этого я тебя избрал и нашел. Он не просто нас нашел и спас, и простил, потому что ему некому спасти. Кто тебе сказал? У него 5 миллиардов спасти. У него слишком много кому спасти. Но Он тебя нашел. Оправдай доверие Бога. Гордись этим выбором. Насколько законно делать добро, братья? Насколько законно делать добро? Насколько законно делать добро или зло? Насколько законно делать добро или зло? Насколько законно? Насколько? Полное законно. Бог оправдает нас. У нас нет причины не помогать другим. У нас нет причин не рассказать кому-то. У нас нет причин не дать кому-то надежду. У нас нет причин не обнять кого-то рукой любви. У нас нет причин не сказать кому-то слово утешения. У нас нет причин, чтобы стесняться и говорить, я не могу. Но мы можем. Он ради этого избрал нас. Он полагается на нас. Мы Его надежда. Мы Его надежда. Его нету здесь. Он на небе. Он был. Но теперь Он в тебе. Вне тебя Он не сделает. Но вы, род избранный, царственное священство, народ святой, люди взятые в удел. Люди взяты в чем? Удел. Ты взятый в удел. Ты не можешь, и я не могу уже жить так, как я хочу. Мы в уделе у Бога. Мы люди взяты в удел. Мы как в армии. Мы как военные теперь. Мы на учете. Люди взяты в удел. А ради чего же? Люди взяты в удел, дабы возвещать совершенство, призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет. Почему Он взял нас в удел? Дабы возвещать совершенство, Его совершенство. Дабы возвещать Его совершенство. Это есть причина, почему Бог нас спас. Это есть причина, почему Он нас нашел.
Поэтому он нас нашел. Люди взяты в удел, чтобы возвещать. Ты есть Божий род. Ты есть Божьи уста. Ты есть Божьи ноги. Ты есть его руки, чтобы прикоснуться к кого-то и объять их. Ты есть его руки, чтобы идти евангелизировать. Ты есть его уста, чтобы кому-то рассказать. Люди взяты в удел, чтобы возвещать славу призвавшего нас. Украина спасется. Мне нравится то, что сказал Павел. Не спешите, я уже закончиваю. Все будет хорошо. Откройте Галатам 2:19. Галатам 2:19. Это мое самое любимое местописание. Если вы найдете кого-то, вы скажете им, это самое любимое место пастора Сандея. Если кто-то спросит. 2:19 говорит, законом я умер для закона, чтобы жить для Бога. Я сораспялся Христу. Нет, я прошу прощения, 20 стих. И уже не я живу, но живет во мне Христос. А что ныне живу во плоти, то живу верою в Сына Божия, возлюбившего меня и предавшего себя за меня. Что это обозначает? Уже не я живу, но живет во мне Сын Божий. И то, что я ныне живу, я живу жизнь Сына Божьего. Ага. Значит, я вообще-то не имею права уже жить. Потому что я грешник. И возмездие за грех – это смерть. Я мертвый. Я покойник. В принципе. Я покойник. То, что я сейчас живу, это благодаря его жизни. То, что он отдал свою жизнь. Значит, я должен ему теперь. Он отдал свою жизнь. Он не живет, он живет только, я не должен жить, но я живу благодаря, ради ему, а мы благодаря ему, значит, я и должен жить ради него. Если я обязан ему мою жизнь теперь, у меня вообще нет жизни. Только благодаря ему, значит, эта жизнь теперь должна жить, чтобы прославить его. Теперь, если вы забудете все то, что я скажу, не забудьте это. Смотрите на меня, пожалуйста. Смотрите на меня. Ветхий Завет – это попытка найти Бога, людей, с плоскими способами. Никто не мог найти Бога там. Моисей, вы знаете, что с ним, как он случилось с ним. Никто не мог найти Бога. Через закон никто не нашел Бога. Иоанна 1:18 говорит нам, что Бог дал закон через Моисея, но благодать и жизнь, 17 стих, через Иисуса. А 18 стих говорит, никто Бога никогда не видел. Вы слушаете меня, да? Никто Бога никогда не видел, кроме Сына Его единородного Иисуса. Он пришел, чтобы явить Его. Теперь слушайте дальше. Ветхий Завет – это новый этап. Новое время, когда Бог стал реальностью. Иисус пришел, чтобы явить Бога. В действиях Иисус явил Бога. Все то, что Он делал, это то, что бы делал Бог. В Слове Он явил Бога. Все, что Он говорил, это то, что говорил бы Бог. Допустим, в этой ситуации. Если бы, что Бог думает об иссохшей руке. Бог думает, как вы можете быть насколько жестокосердие, что вы не замешаете. Ему плохо, вам хорошо. Вы что, не хотите, чтобы ему стало плохо? Видите, Бог хороший Бог. Это принес доказать Иисус. Бог добрый Бог. Он не равнодушен к иссохшему руку. Вот Он пришел явить Бога. Этим самым мы поняли, что Бог есть добрый Бог. Он желает не хорошее. Бог не желает не плохого. Бог не желает не, чтобы моя рука продолжалась быть
isokshi, niet, mi duma le takranche. No Isus prishol, so bi yavit Boga, kakon yes, kakon duma et. Bog beiselil, Bog nirad, so etarukatak. Bog nirad, so te mushi satak. Bog nirad, so te bia to palagene, mushi te bia. So te banoi, so te vaya se mia razvale vai sa. Bog nirad, Bog buntuyet protiveta. Gnevaja, iskarbia. So ljudi se ravno. Ljudi ap se ravno. Вот отношение Бога. Бог, какое отношение Бога в субботу? Делать добро или делать зло? Нет. Человек, у тебя исчезла рука, стань, приди сюда, тебя исцелю, протяни руку. И он исцелился. Вот Божье мнение. Я сделал у тебя добро все равно. Законно, незаконно. В субботу или не в субботу. Бог делает добро все время. Вот это есть отношение Бога. Теперь слушайте. Это не самое интересное. Теперь самое интересное. Что Иисус ушел? Иисус пришел показать нам, как Бог думает, как Он мыслит, но Его уже нет. Иисус показал нам, каким Бог может быть в плоти. И ушел, чтобы теперь не Иисус продолжал показать нам, какой Бог. Чтобы теперь мы, когда Он живет в нас, уже воплоти, продолжать показать миру, каков Бог. Мир должен знать, что Бог не жестокий Бог. Мир должен знать, что им не надо бояться Бога. Мир должен знать, что вот, ты должен знать, как Бог выглядит, я тебе покажу. Поэтому мы любим людей, потому что Бог любит людей. Поэтому мы делаем добро людям, потому что Бог хочет им добра. Мы теперь показываем Бога в человеческой плоти. Все мы, поэтому Иисус живет в нас и вошел в наше сердце. Вот миссия наша – показать Бога, Божье отношение к событиям, Божье отношение к жизни. Реагировать на ситуации, как Бог бы реагировал. Помогать людям, потому что Бог хочет им помочь. Сложно, да? Сложная теория. Понятно? Поэтому он говорит, что вы род особенный. Бог особенно избрал нас. Вы род избранный. Он избрал нас специально, чтобы возвещать Его славу, вот цель. Чтобы Его показать, Бога демонстрировать, Бога явить людям. Это не наша жизнь уже. Мы умерли. Мы получили Его жизнь. Мы живем Его жизнь. Поэтому мы живем Его жизнь так, как Он бы жил, чтобы явить Его славу. Твоя жизнь должна иметь эту цель. Если ты делаешь бизнес, яви Бога там. Если ты рабочий, или врач, или учитель, яви Бога там. И когда мы читаем Библию и Новый Завет, мы видим так, как мы видим жизнь Иисуса. Как Бог реагирует, как Иисус реагирует, чтобы мы знали, как не реагировать. Вот поэтому мы говорим, что Бог говорит нам через Библию. Как не поступать, как не себя вести. Я вижу в Его поступках. Как не говорить, я вижу в Его словах. Как не поступать, я вижу в Его действиях. И поэтому сегодня я, как старший пастор, я хочу разгневаться на всякие иссохшие руку на этом месте. Может быть, у тебя иссохшая не рука, но здоровье. Жизнь потечет по этой иссохшему телу. Может быть, у тебя иссохшая, работа. Жизнь Божья потечет на эту работу. Может быть, у тебя иссохшая семья. Жизнь Божья принесет жизнь туда. Может быть, у тебя есть... И музыканты быстренько туда. Поэтому две молитвы. Одна молитва совершает вы, что Господь законно для меня делать добро. Всегда для меня будет законно делать добро. Угодить тебя всегда будет приоритетом для меня. Угодить тебя делать добро, спасти кому-то рассказать, кому-то пригласить, всегда будет приоритетом для меня. В этом веке прелюбодейном, в этом веке грешном я не спастижусь тебе. Я буду стоять за тебе. Я буду заявить и занять твое место. Встаньте и молитесь. А вторую часть молитвы я совершу для вас. Встаньте и скажите: Господь, законно делать добро мне. Законно делать добро. Законно. Я буду творить добро твоим именем.
Yabudu twari dobro. Yabudu twari dobro Gospod. Yabudu twari dobro Gospod. Закрой свои глаза. Потихонечку поговори лично с Богом. И скажи ему: да, Господь. Ты меня вызвал. Ты род избранный. Поверь этому слову. Поверь Богу, что ты действительно род избранный. Народ взятый в удел. Ты взят в удел Богом, чтобы возвещать славу, чтобы возвещать Его славу, чтобы явить Бога людям, каков Бог на самом деле. Скажи Богу: я никогда не буду молчать больше. Я больше не буду молчать. Я больше не пройду мимо. Не пройду мимо. Я все. Господь, ты имеешь весь меня. Ты имеешь все меня, Господь. Отдаю себя. Моя жизнь уже не твоя жизнь. Это уже твоя жизнь, Господь. Возьми эту жизнь. Используй эту жизнь. Так, как ты хочешь. Используй. Используй. Используй! Поговори с Богом. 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 Сделай посвящение. Сделай посвящение Богу. Скажи: Господь, все, возьми меня. Я буду делать твое дело. Я буду творить добро. Пускай твоя сила течет через меня. Твоя энергия пускай течет через мое тело. О, твое милосердие пускай течет. Твое сострадание пускай течет. Твоя любовь пускай течет. Твоя жизнь пускай течет через меня. Течь через меня. Я буду возвещать твою славу. Буду возвещать твою славу. Послушайте. Вторую молитву, которую я буду совершать, это за все иссохшие состояния вашей жизни. Послушайте меня. Я поставлен здесь на место Иисуса. Вместе с Иисусом. Во плоти я на месте Него. Он во мне, он вас тоже. Я сейчас ощутила то, что Иисус бы делал. И ты получишь такой же результат, как Иисус ты получил бы при Иисусе. Представьте себе, что Иисус стоит здесь. И действительно Он стоит. Он только в моем плоти. Он говорит: даю вам власть. Я имею Его власть представить Его интерес. И я прикажу всякому иссохшему обстоятельству твоей жизни. Жизнь потечет, как вода.